Стук сердца — это тайна бытия, источник жизни, чудо из чудес. Это не то, чем управляю я, это прямое доказательство с небес, что жизнь дана нам свыше, словно дар. Она течет по нашим венам непрестанно, тем самым вызывая в теле жар. И он рождает тысячу желаний. Но я не управляю этим всем. Я лишь смотрю, как это происходит. Тогда встает вопрос: зачем здесь я? И не найдя ответа, я уходит. И остается только этот звук. Течение жизни к новым берегам. Волшебный, бесконечный сердце стук, который снова отмеряет время.